Извинений с вас нет. Почему? Вам повезло. Привет, ну слушай, сниму короткое видео. Вот, мне кажется, что ты был прав. Вот я от руки, видишь, нажимаю. Это вот она. То, что мы считаем слабым местом. Но 420 тысяч проходил, 426 эта штука. Насмотрелся видео, ее на 200 типа рекомендуют менять. Или они вот так вот сбиваются, выскакивают, рассухаривают клапана, пробивают их.